Семена укропа имеют богатейший биохимический состав. В них содержатся микроэлементы: марганец, селен, кальций, железо, цинк, медь, магний, калий, фосфор и натрий, а также витамины А, С и витамины группы В. Семена укропа применяются в медицине, чаще всего как средство, которое благотворно влияет на сердечно-сосудистую, пищеварительную, кроветворную и мочевыделительную системы. Отвар семени укропа приведет высокое давление в норму, исчезнут запоры, боли в желудке и мочевом пузыре, пройдет недержание мочи и кал. Как приготовить отвар? В заварочный чайник насыпьте 1 столовую ложку с горкой семян укропа и залейте их половиной литрами кипятка. Накройте чайник салфеткой или укутайте полотенцем на 45 минут, чтобы семена хорошо запарились и отдали все ценные вещества в воду. Полученный отвар нужно пить часто, прямо из носика чайника, по 3 глотка, не меньше 7 раз в день, а лучше 10. Обязательно пейте этот отвар во время еды, не на голодный желудок и не после обильной трапезы. Курс лечения 1 неделя, затем настой можно употреблять периодически, скажем, 2-3 дня каждый месяц для профилактики. Помимо указанного эффекта, такой настой укропного семени отлично лечит кашель, бронхит, болезни горла, а также избавляет от бессонницы. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.